Тарасов тут говорил, постоянный автор. Да, в шестом номере меня нет, и я об этом не жалею, мне уже и так было достаточно. Слишком перенапрягать людей собственным себя уже как-то устал, да, и в принципе ничего не было готово. Но если тебе интересно, у меня есть новая вещь. Ну, я прочитаю в конце. Вначале я прочитаю свою любимую, а потом в конце прочитаю вещь, ту вещь, которая типа должна была быть в знаках лет. Миранда. Нечистая лирика в двух частях. Она и в сходствах найдет свое огорчение. Долго ли Хомеру, не слаще я? Аналогия – аномалия, карма не ждет, не гони герозней. Если палка в дорогу к печали немедленной, а кому приплод тугой вся сосна? Жди хотеть, горюй вскользь, полкрупа сыпь, полтрупа мира. Оба неба, спесь радужная, птиц твоих мне сестра, обернув звучание, стебель обод, жертвы ход. Сухобережно, тупо раз. Устрица воспаленная, словно письмо. Письмо, словно, поцелуй там, в городе. Сама поэт и другому не даст. Плашмя читай, камни под ней сворачиваются. Факт дарить убегает, иногда против воли и насморка. На редкость бдительный дюрал. Тебя и так себя лило, без пользы истин не вменяем. Иди и смотри, тупо два, поверх ботвы, не ебет с ветерком. Отдаваться не делить, инспиритус, неужели батут? Навсегда отгадывать свойства слов, так что длится, огонь натянут. Думать тебе дорого, единорога под лупой. Колкость ведает пережить, тупо три, миндаль сохраняет, но не удерживает. Сохраняя пред деревом, ах, некогда, а яблоко окном, день цел берег, окном берег, ужаленный пробел, дух персонаж, лист воздуха любим, неустанно, в твоей крови, высокий жаден, жаден и высок, между ветром и похотью, вне подтека, а текст и гримасу от речи. Так пером и бумага лицом отошла, хорошо, окончательно. Это была первая часть Миранды. Вторая часть. О, эти белые нахлобучки забалтывать по ту сторону. Если транки раскроются в на ночь, как не есть, больше... О, эти белые нахлобучки забалтывать по ту сторону, если транки раскроются в на ночь, как не есть, больше недосмотренного, чем любил. Небо молча, небо мимо. Кто исполняет тут ромашку с половиной? До потери создания буду. О, эти белые нахлобучки, молодой, молодой, покидает. Льстит и длится, длится, льстит. И тут ведом же и ко мне, терзаемый надежд бывает и о чем. Глубже осколка сужает звезда, сам условия вдох улов. В опытном почти непоправимых строк озвучить падоку своих зеркальных подражаний, стриж безутешенно журавль учтив, балетные в сердцах не удосужив. О, эти белые нахлобучки, не буду молодой покидать. Рябина. Рябина мимика, рябина утрата. Замираю, опаздывает. Дерево след. Начало лениво бредущей любви к
недостоку посреди безветрия. Твердых капель ягод выдох в сердцевину чаша ствол. Во рту держала качество искушать, жизнь укражение, украшение, поэтика стигмат. Место деревянного воздержания нарушает правила почвы и ключевые дроби лица. Внезапный тремоло листвой не дорожит, злаки ступлен, но пурпур не обласкан. Кто думал близкая ланиту, теребя склов складчатых вещей, немыслимую кожу, или о том, как один молодой пентакль человека перевернул и легкого сосуд вместили щекотливого изгнания. Замираю, опаздываю. Дерево свет задействовать кору. Довольно влажно. После вечеринки, усеченный Берлин, несколько скован в меру упруг. Ароматный треск горящего лавра, пластика, вешаяся языка объятия голоса, обезличенный, предчувствие схлопотал. Отошли от меня в задумчивости картинки, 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 к восторгу бессилия данной прописи. Такие правильные руки, так неправильная меня особа, ибо нетелесно у слов свои ночи, лунные вспять, покинутых имен форма бессмертия, очертания на подходе, по принципу воды, глаза рекой, движняк на берегу, люди, немного от волны, люди, духи пенистые, особо страшнеет у съехавших на, сквозь деревья пыжится не обязательно. Десятый ров восьмого круга. Ангелица в шепоте, претерпевает неслышно. От невозможности приступить терялась в сознании, делая вещь вид, а дыхание плоским. Почему 26? Спросил девушку, вот сколько строчек, быстро-быстро, она говорит 26. Ну, подогнал потом по 26, это, в принципе, не 7, не 8, 26. Так что назвал 26. Ход Василиска вывих, камень самоцвет. Арабески эт мусили, нежен рот. Питон сочувствия упивался изгибами, прихоть зрячая. А сокой вскармливает тончайшую скотину. Трата, малина, огонь мечтал. Не только обо мне жадная в кустах по ветру. О, как ее коробит, нет, дрожит. Гаражей меньше, чем желающих. Что тебя так хочет? Как тебя потерять, Садко, блуждая на берег с ума израильтянки? Взорваться полон был бы соловей. Поболит, не перестанет. А что лепит к лепету, застит лепетом, так и у Алис есть свое нацистское прошлое. Лось циклотол, лицо, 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 дивы, тяга бурлацкая, чьи сани? Напалм никакой, много часов, выпадая за время, убийственная Фэнси. Фэнси по самым топким местам. Ну вот и последнее. И днем, и ночью этот буфер. И днем, и почерк этот буфер. Утраченных вещей слова, цветы врасплох слишком. Слишком памяти, время изделия. Не молчит сверчок искренне, у болота нету дна. Не суети ее болот, живой топчан. Возьмите любовью, люди их не съедают. Горло прилежные камни извлек, с кромкой в имени Филиппок, горячечный, краснея впрок, письма обморок, нежели жали, сказкой в затылок, миньет, холодец, перочинный угодник, сохраняет красоту во время пожара. Вот такая пшеница, горечь кружева, дыбом шевелятся блестки. Страшно и надо, душой не совпадают ладони. Мы и бережливо ее обувь. Локоть клик. Локоть. Все, спасибо.